Всем привет! Распечатаем сегодня несколько посылочек. Начнем с самой тоненькой, самой маленькой такая. Не знаю, что тут маленькая больно. Ага, это пришли такие вот переходнички с микро USB на USB Type-C. Заказывал на Гербесте. Такие вот. Ну, тут особо рассказывать ничего, с этим все понятно. Так, следующее. Что это у нас? Такая вот коробочка. Ага, это как раз таки насадки для электрической щетки, которую я недавно получил. 2 штучки. Сейчас откроем, посмотрим. Вот они такие. Тоже вакуумная упаковка, все запаковано, все стерильно. Запасные щетки. Как какие-то щетки, а так запаковано так. Прям как будто телефон. Так. Что такое тут у нас? Следующая посылка. Ага, термометр. Тоже с Гербеста. Тут вот характеристики. Инфракрасный термометр. Что, батареек нету? Отлично. Ну ладно, у меня аккумуляторов полно. Сейчас мы его сразу распечатаем. Проверим. В комплекте у нас идет инструкция, все. Больше ничего нет. Инструкция на английском языке. Так. Сюда аккумуляторы вставляем. Сейчас я сразу вставлю. Сразу проверим. О! Кнопочка подсветка экрана. Ну-ка, на руку. Работает. Так, ну, будем разбираться еще как. Так что, пока распаковка. Так, и последняя посылка. Такая у нас тоже толстенькая. Там по трек-кодам не помню уже что там. Ну это еще один ночник. В принципе, еще такой же, как у меня. Уже один есть. Прикольная штучка.
Поэтому заказал еще один. Что-то он как будто немножко другой какой-то. Этот уже в комплекте идет с такими вот батареечками. Прикольно. Тот шел без них. Без аккумулятора, без батареек шел. Так. О. Открылся. Сейчас пойду посмотрю, такой же или нет.